Доброе утро. Вот хотел показать печь-камин нашу в работе. Вот такая вот у нас печка. Печь-камин. Хотел немного о ней рассказать. Вот трещины это само собой. Она в черновом варианте сейчас у нас стоит. То есть я ее буду отделывать. Что хотел сказать, кто будет строить печь-камин, или просто печь. Вот у нас был опытный печник. Прям серьезный печник, хорошая печь. Нареканий к ней вообще нет. Она так греет и горит. Ну, вот вы сами видите, как она горит. Вот сверху видно, где кирпичи неровно. Туда положили слабый уголок. Печник говорил, что он слабый, но он не настоял. И положили то, что положили. Сейчас мы имеем то, что мы имеем. Нужно будет, лето придет, когда закончится отопительный сезон, придет лето, нужно будет дверь эту снять полностью с рамой, переложить кирпичи, верхние ряды, там, ну, посмотрим, как это. Печник приедет, будем думать, как это сделать. Нужно будет положить более мощный уголок. Потому что, ну вот, получилось так, как получилось. Поэтому обращайте внимание, если будете строить, какие уголки вам закладывают, чтобы не было вот в дальнейшем вот таких проблем. Да, вот видно, висят провода. Провода эти висят вот с этой стены. Здесь раньше располагалась кухня. Стоял холодильник вот в этом месте, где сейчас печь. Ну, то есть и все последующие там розетки рабочего стола и так далее и тому подобное. Сейчас это все у нас переместилось, сместилось и разместилось в другом месте. В дальнейшем я покажу, где это что находится. Ну, а сейчас всем доброго утра. Надеюсь, под такой камин и огонь. Это очень хорошо. Вот он как горит. Красота.